я маму дам. На. Да подожди. Сейчас я маму дам, Леш. Сейчас. На. Все, зайчик, мы уже через 5 минут дома будем. Зайчик, мы уже скоро едем. А ну там и едем. Зайчик, через 5 минут. Станция Верхние Котлы. Следующая остановка – стадион Труд. Уважаемые пассажиры, в избежании травм держитесь за поручни. Будьте вежливы. Уступайте места людям с ограниченными возможностями, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам. Стадион Труд. Следующая остановка – Новоданиловский проезд, Академия водного транспорта. Внимание! В наземном транспорте водители временно не продают билеты. На валидаторах вы можете оплатить проезд через стандартные банковские карты. Также пользуйтесь картой «Тройка». Пополните ее заранее в киосках и автоматах по продаже билетов. Спасибо за понимание. Новоданиловский проезд, Академия водного транспорта. Следующая остановка – Автозаводский мост, платформа Тульская. Уважаемые пассажиры, просим вас бережно относиться к подвижному составу.
автобусе ведется видеонаблюдение. В случае совершения актов вандализма или противоправных действий видеозапись передается в правоохранительные органы. Автозаводский мост. Платформа Тульская. Следующая остановка – метро Тульская, Южная. Метро Тульская, Южная. Следующая остановка – метро Тульская, Северная. А вы сейчас куда? Ой, а мы там выяснили.
Почитал? Я тебе там на WhatsApp послала, что суть послать. Ну, кинула, короче говоря. Вот я сейчас туда еду. Ну вот, я поэтому буквально, потому что я сейчас в автобусе еду им туда отдать. Посмотри. До Павелецкого метро или Да, да. Завод имени Владимира Ильича. Следующая остановка – Дубининская улица, дом 57. Дубининская улица, дом 57. Следующая остановка – Жуков проезд. Уважаемые пассажиры, в ожидании транспорта не стойте близко к проезжей части. Соблюдайте правила дорожного движения. Переходите дорогу только по пешеходным переходам. Да? Я
Капка. Север капка. Давай, Гуа, вот это самое. Жуков проезд. Следующая остановка – Малый Строчиновский переулок. Малый Строчиновский переулок. Следующая остановка – Зацепская площадь, Павелецкий вокзал. Уважаемые пассажиры, будьте внимательны. Следите за сохранностью своих вещей и документов, не оставляйте их без присмотра. При выходе не забывайте свои вещи. О вещах, оставленных другими пассажирами, не трогая их, сообщайте водителю. Зацепская площадь, Павелецкий вокзал. Следующая остановка – метро Павелецкая.
Метро Павелецкая. Следующая остановка – Вишняковский переулок. Внимание! В наземном транспорте водители временно не продают билеты. На валидаторах вы можете оплатить проезд без контактной банковской карты. Также пользуйтесь картой Тройка. Пополняйте ее заранее в киосках и автоматах по продаже билетов. Спасибо за понимание. Вишняковский переулок. Следующая остановка – метро Третьяковская. Уважаемые пассажиры, в избежании травм держитесь за поручни, будьте вежливыми, уступайте места людям с ограниченными возможностями, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам.
Метро Третьяковская. Следующая остановка – метро Новокузнецкая. Метро Новокузнецкая. Следующая остановка – Комиссариатский мост. Комиссариатский мост. Следующая остановка – Яузские ворота. Уважаемые пассажиры, за безбилетный проезд и неоплаченный провоз багажа установлен штраф в размере 1000 рублей, а за неправомерное использование социальных карт в размере 2500 рублей. За неуплату штрафа в течение 60 дней предусмотрена административная ответственность. Штраф в двукратном размере, либо административный арест, либо обязательные работы.
Яузские ворота. Следующая остановка – Воронцово поле. Высшая школа экономики. Воронцово поле. Высшая школа экономики. Следующая остановка – Казарменный переулок. Уважаемые пассажиры, во избежание травм держитесь за поручни, будьте вежливыми, уступайте места людям с ограниченными возможностями, пожилым людям, пассажирам с детьми и беременным женщинам.
Казарменный переулок. Следующая остановка – Покровские ворота. Покровские ворота. Следующая остановка – Большой Харитоневский переулок. Уважаемые пассажиры, в ожидании транспорта не стойте близко к проезжей части. Соблюдайте правила дорожного движения. Переходите дорогу только по пешеходным переходам. Большой Харитоневский переулок. Следующая остановка – метро Чистые пруды. Спасибо.
Остановка метро Чистые пруды.